Здравствуйте, дорогие друзья, будьте благословенны. Пусть Господь сохранит и благословит вас. Немного расскажу из книги «Покаяние. Код бессмертия» о покаянии, что эта книга, она поможет нам совершить самый важный шаг в жизни – покаяние. И что такое покаяние, как правильно его осуществлять и какие преимущества от него. И жизненные истории, произведенные в этой книге, вдохновят каждого применять покаяние как ключ к счастью, благословению и бессмертию. Да и вообще, покаяние – это начало учения Христова, то есть Господа нашего Иисуса Христа, Спасителя. Поэтому нам нужно приготовить путь к Господу, потому что покаяние – это первый шаг христианства первый из 5 начатков учения Христова. И покаяние с греческого означает изменение сознания. И согласно такому словарю, покаяние – это добровольное признание в совершенном проступке, исповедь. Новый Завет начинается со служения Иоанна Крестителя, который открывает нам важность покаяния. Поэтому для этого нам и нужен свет Слова Божьего, который прольет свет на наши сердца и умы, чтобы узнать, в чем же нам каяться, от чего нам избавляться. Это освещает и обличает нас Слово Божье. А еще покаяние – это подготовка сердца, ума и всего нашего естества для принятия Христа, потому что человек, он не может приблизиться к Богу, достичь Бога, соединиться со Христом и стать христианином, если в его жизни нет покаяния, потому что сам Иоанн Креститель говорил о Христе. И Царство Небесное тоже начинается с покаяния. Поэтому Иоанн Креститель и Иисус Христос говорят в Евангелиях: покайтесь и веруйте в Евангелие. И еще все, что относится к покаянию, это еще и исповедь. То есть исповедь, покаяние, согласно толковому словарю, это исповедь, признание в своих грехах перед священником, прощающим грехи от имени Церкви и Бога, рассказ о своих сокровенных мыслях. И сам Иисус Христос призывает нас, чтобы мы были к Слову Божьему, как дети. Евангелие от Матфея, процитирую, 18 глава, с 3 по 4 стих. «И сказал: истинно говорю вам, если не обратитесь и не будете как дети, не войдете в Царство Небесное. Итак, кто умолится, как это дитя, тот и больше в Царстве Небесном. Пусть вас Бог сохранит, благословит, исцелит и даст милость покаяния. Он дает каждому из нас на земле. Слава Ему и хвала. Аминь».